воздушном пространстве не бывает пожаров. Уголек не погасший к серой стенке прижался. Еще помню, как ветер в раме захлебываясь свистел, и тонкое пламя гудело весь день. С хвостиком, как из пакли, ей всего-то остался на память кот до карниза в падке, длинноносый индюкоед. У него короткое имя, серебряное, как иней, шуршащее, как иголки биней. В сухом бумажном кульке на окраине мира травяная соринка, островок, штаб-квартира для влияния Гольфстрима. Пожаров, не имперского гвалта, он бывал здесь, пока бывалось, да и где только он не бывал. Надень на зверюгу шлейку и выведи на лужайку, зверь тонкими лапками бойко засеменит вперед. Дрожь воздуха, кладезь пыла, волна, частица, крупинка, подарок, чтобы она не забыла. Владельца воздушных щедрот —